Да, вот сверчочки. Свежие. штуки. А вот Миша. Берет Суки, сверчка. идите сюда. По одному, с поднятыми руками. А? Ну Он как? хрустит. Но вкус забивает блин, который я ел перед этим. Тебе надо... Надо Попей воды. повторить. Воды попей. Второй пошел. Блять, вода на самом деле тоже с большим вкусом. Ну ладно. Главное, что сам факт. Очень протеиновые. Не хрустят на зубах. Сочные. 4 больших пальца из 5 возможных. Ну еще двоих приговори. Ты хочешь, чтобы я все их съел? Ну что, им все равно одна дорога. А что там? Там меньше грамм. Подписывайтесь, ставьте лайки.